Дорогая молодежь, я очень рад, что могу поздравить вас с Рождеством Христовым. Эти прекрасные рождественские дни помогают нам забыть все плохое, что существует, и настроиться на самое позитивное, самое лучшее. Эти дни говорят о том, что нас любят. Нас любят не просто соседние, даже не просто дорогие нам люди. Нас любит сам Бог, который создал эту вселенную. Я желаю вам Божьей любви. Я желаю вам Мира, но что сказано, что Он пришел принести нам мир. И мы так в нем нуждаемся. Мир в нашей стране, мир в нашем сердце, мир нашими друзьями. Я прошу Бога, чтобы Он был свет каждого из вас в этом году, и вы нашли э, то, что вы ищете в служении, э, в своей профессии, получили ответы на те молитвы, которые вы вызываете к Богу. Я рад быть с вами. Рад видеть вас. Счастливыми. Пусть Бог вас благословит.